Продолжаем разговор о самом главном. Миллионы людей в нашей стране страдают от храпа. Причем страдают не только они, но и их близкие. Именно для тех, кто храпит и хочет избавиться от храпа, мы начинаем новый спецпроект. Он называется «Без храпа». Все слышали, что существуют операции, которые избавляют от храпа. Насколько они эффективны? Действительно ли после этих операций человек раз и навсегда перестает храпеть? Мы решили досконально разобраться в этих вопросах. А для этого отправим на операцию добровольца, которому храп мешает очень сильно жить. И в ходе нашего спецпроекта проследим, поможет операция или нет. Давайте познакомимся с участником нашего спецпроекта. Внимание на экран. В этой обычной московской пятиэтажке живет Сергей Кучкин. Сегодня мы идем к нему в гости, но не на ужин, а чтобы своими глазами увидеть, что с ним происходит каждую ночь. Здрасте, проходите, пожалуйста. С разрешения Сергея мы устанавливаем в его спальне камеру наблюдения, а сами отправляемся дежурить в автобус у подъезда. Наступает ночь. Зашел, ложится. Там даже слушать невозможно. Мне кажется, там вообще все соседи с ума сходят. Родители, мне кажется, там не спят. Там никто не спит. Ой, переворачивается, смотри. Такой паровоз или чайник закипает. Слушай, ну реально такой грохот стоит, что он должен проснуться от того, как он это делает. И вот я храплю уже 15 лет. Если раньше храп был тихий, то сейчас он настолько сильный, что, как мне говорят, что мы ездим в танке. Потому что люди со мной не могут просто находиться из-за ужасного храпа. Вчера в комнате мы установили еще один прибор – шумомер. Результаты измерения почти 90 дБ. Получается, что храп Сергея по громкости равен работающему мотоциклу. Сергей живет с родителями. Они очень устали от храпа сына. Храпит, конечно, очень сильно, очень сопит. Даже стены нам трясутся, наверное, от его храпа. Мы все здесь устали. И жена устала, и я тоже устал от его храпа. Сергей очень хочет избавиться от храпа, и мы готовы ему помочь. Сегодня мужчина становится первым участником нашего спецпроекта «Без храпа». Итак, Сергей сегодня у нас в студии. Доброе утро, Сергей. Доброе утро. Доброе утро. Как вы себя чувствуете? Ну, не очень хорошо. Как спалось? Ночь прошла беспокойно, не выспавшийся. Фактически не очень хорошо. Ну, да. сегодня тоже был храп, храпели, да? Ну, не просто храпел, а жутко храпел. Я так понимаю, что для вас это достаточно привычное состояние уже. Ну, Вот если такое говорить, что уже около 15 лет я этим страдаю, ну, можно сказать, да. Да. А вы как-то пытались с этим бороться? Ну, конечно, я боролся. Как? Я обращался к врачу ЛОР. И мне советовали, ну, приобрести, вот есть такой как спрей, который можно брызгать в рот Так. перед сном. И? Ну, в общем, брызгал, но эффекта Не помогло ни это. я, ни мои Что-то я впервые об родственники, этом слышу. ни честно говоря. родственники не почувствовали. Ага. Потом второй вариант был, когда я обращался в специальную лор-клинику. Так. Там мне просто посоветовали аппарат, который, в общем, задает какое-то давление. Ну, с маской надо спать. Ага. Так. Вот, ну, не сподобился я его купить. Ну, почему? Неудобно? Не то, что и неудобно, но и самое главное, аппараты эти БУ, ну, как бы я их... Побрезговали. Ну, Да. вообще, да. Да. Ну, мне кажется, я бы тоже не стала. Предложили бы мне Но, очень было. с одной стороны, в принципе, вот хорошо, что вы пытаетесь как-то бороться с храпом. Потому что, на самом деле, храп – это не только такая, знаете, вещь неудобная, да, которая вам мешает Да. спать и близким. Помимо этого, храп еще и вашему здоровью угрожает постоянно. Дело в том, что у многих людей, ну, у людей с храпом, во время сна происходят остановки дыхания. Вот эта остановка называется ночное апноэ. И человек на протяжении нескольких минут подчас не дышит,
и в организм, естественно, не поступает кислород. Давайте посмотрим, чем это может быть чревато. Вот доставайте вот оттуда последствия храпа. Вот да, залезайте, залезайте. Ищите. Так, Сергей, передавайте. Давайте мне. Итак, первое – это ухудшение памяти. Замечали? Ну, есть. Есть. Суть в чем? Что если головному мозгу поступает мало кислорода, то, соответственно, ухудшаются разные функции, но в основном то, что человек замечает, это прежде всего, конечно, память. Следующее. В некоторых случаях установлено, что ночное апноэ может приводить к развитию инсульта в ночные часы. Из-за того, что возникает состояние ишемии, кислородного голодания, вот, это может провоцировать у человека резкие скачки артериального давления и в конечном итоге может приводить к развитию инсульта. Да, это тяжелое заболевание. Еще бы. Дальше. Гипертония. Ну, как я уже сказал, у человека, когда у него ночью случаются вот эти остановки дыхания, естественно, что организму не очень нравится, что он без кислорода. И, соответственно, возникает повышение уровня адреналина и норадреналина. Это такие стрессовые гормоны. Они, в свою очередь, приводят к увеличению частоты сердечных сокращений и повышению артериального давления. И если вся эта ситуация продолжается годами, вы говорите, что у вас это 15 лет уже. Да, это минимум. Вот. То, соответственно, зачастую вот это повышение давления становится уже не эпизодическим, а стойким, то есть постоянным. И это на самом деле чревато, потому что создает огромную нагрузку на кровеносные сосуды. Да уж. Давайте доставайте еще. Это еще не все. Не все. Представляете? Сколько всего? Так, ишемическая болезнь сердца. При повышении уровня вот этих вот стрессовых гормонов, в том числе помимо адреналина выбрасывается еще кортизол, происходит повреждение сосудистой стенки. Соответственно, повреждение сосудистой стенки сопровождается развитием атеросклеротических процессов, в том числе и в сосудах сердца, и развивается тогда ишемическая болезнь сердца. Привести это все может к развитию инфаркта миокарда. Вот у людей, у которых есть ночное апноэ, очень часто инфаркт развивается в ночные часы. Поэтому, конечно же, Сергей, от храпа нужно избавляться. И мы сегодня пригласили доктора, который хочет вам помочь. Спасибо. Князьков Владимир Борисович, врач-оториноларинголог, лазерный хирург, кандидат медицинских наук. Владимир Борисович, 15 лет Сергей страдает от храпа. Как вы хотите помочь? Мы поможем ему с помощью одной необычной операции, которая не просто малоинвазивна, она еще и микрохирургическая. Так. Только роль микроинструментария и тончайшего шовного материала будет выполнять лазерный луч. Это лазерная операция, да? В чем ее суть? В чем она заключается? У лазера 4-го поколения существует специальный режим, который позволяет неинвазивно испарить те жировые отложения, которые находятся в мягком небе. А, вот причина этого храпа, да, причина храпа, это вот наросток жировых каких-то отложений. Да, которые приводят к дряблости, пастозности, опущению мягкого неба. Мягкого неба. Да. Угу. И, естественно, в горизонтальном положении это приводит к тому, что сужается просвет носоглотки, Так. именно через который и проходит кислород. Вдыхаем. А лазер мы, получается, удаляем, да, сжигаем, испаряем. Испаряем эти жировые Да. отложения, и проход становится шире. Шире. Мягкое небо, оно уже не Небо будет. тонизируется, Так. потому что мышцы, которые присутствуют в нем, освобождаются от влияния тех жировых отложений, которые в нем находятся. Хорошо, и через какой период времени Сергей перестанет храпеть? Месяц-полтора. Месяц-полтора. Хотел узнать, операция делается под каким наркозом? Под общим или под местным? Операция выполняется под проводниковой оригинальной анестезией. Она дает полностью эффект обезболивания. Вы ничего не почувствуете. Это местный наркоз такой, как бы, да? Это местная анестезия. Местная Спасибо. анестезия. Получается, выключаться вы полностью не будете. Вы будете в сознании, скажем так, да. Конечно. Но боль ощущать вы не будете. А сколько времени я проведу у вас в клинике? В клинике вы проведете 1,5-2 часа. Вот это да. Это замечательно, вмешательство является стационар замещающим. Ну Очень как, хорошо. вы Спасибо. готовы? Готов прямо, как говорится, с сегодняшнего дня.
чем быстрее избавимся, тем, может быть, скорее наладится нормальная жизнь. Я думаю, что И наладится. можно почувствовать себя нормальным Да. человеком. Ну что ж, Владимир Борисович, мы вам передаем Сергея из рук в руки, вот так. Но мы будем следить за ходом его лечения. Наш корреспондент приедет на операцию, и мы покажем зрителям, как эта операция проходит. Хорошо. Да? Ну а после операции, Сергей, мы с вами встретимся в студии еще раз. Конечно. И вы уже сами нам скажете, что Конечно. чувствовали, что не Спасибо. чувствовали, как себя будете ощущать. Конечно. И мы Хорошо? проверим, будете ли вы храпеть. Хорошо. Погрузи вас в сон. Спасибо. Ну что, наша программа продолжается.